как у тебя? У меня все отлично. А кто это там, интересно? Да эта актриса к нам в город пришла. Ясно. Привет. Привет. А давайте я вам что-то расскажу. Короче, к нам актер пришел, Игорь. Он такой глупец, прям не поверите. Ну все, ребята, я с вами прощаюсь. Пока! Классная актриса, она даже с нами познакомилась. Ага, пошли. Подумаю, что я добрая, но жестокая. И пойду. Саша, вставай быстрее, где мы это оказались? Вася, подожди, дай немножко поспать. Это Вася, где мы? Мамочки, что со мной? Вася, где мы? Я тебя тоже самое спрашиваю, я вот тоже не знаю, где мы. Где мы вчера были? Стоп, мы вчера познакомились с одной актрисой. Да, точно. Но теперь где мы? Помнишь, она одну историю рассказывала про какого-то Игоря. Может, с этим это связано? Похоже на то. Нам надо позвать кого-то, пока что нас не прикончили. Мамочки, это кто там? Это я, волшебник, который вас здесь спрятал. Знаете одну актрису? Мрачина. Да, мы знаем эту актрису. Это наша подруга, которую мы вчера узнали. Да никакая подруга, это ужасная девочка. Я вас отправлю в лес, где она была. Теперь где мы, интересно? По-моему, это и есть темный лес, который нам говорил волшебник. Надо найти эту кошку Катина-братина и сказать ей отправить нас в мир смертных. Кто же к нам пришел? О, это ведь Вася и Катя, или наоборот? Что вы тут делаете, малявки? Мы пришли, чтобы ты нас отправила в мир смертных. Ой-ой-ой, через мой труп. Отгадаете загадку, я вас отправлю туда. Ну что же, говори. В одном лесу, в темном лесу жила-была одна девочка. Интересно, кто она была? О, это легко, это была Алиса. Никто не смеет отгадывать мою загадку.